У заказчика возникла какая дилемма. Есть камин открытый, камину очень много лет, но камин с первых дней не работает. Нашли специалиста, он посоветовал установить дверку стеклянную, что хорошо для открытого камина. Но эта проблема не решила, камин все равно дымит даже с дверкой. Специалист посоветовал поменять трубу. Вот. Сейчас будем менять трубу и смотреть, в трубе ли дело. Потому что у трубы свое сечение довольно хорошее. Должно работать на такой трубе. Специалист посоветовал переделать трубу на сэндвич. Если бы был я тогда, я бы сэндвич бы не ставил и не рекомендовал. Но заказчик уже взял сэндвич, поэтому будем сейчас его устанавливать. Смотрите. Ну, вот такая вот труба. Высота огромная. Высота трубы над кровлей примерно 2,80. Снизу на вытянутую руку не достаю до верха трубы. Лестница стоит вот до самого края, слегка достает, поэтому лестницу пришлось привязать. Сейчас покажу. Вот, чтобы не грохнуться. Привязал лестницу сюда и коробки. Вот, с помощью этой веревки буду подниматься. Этот камин дымил. Что сделал хозяин? Они заказали дверку такую вот по размеру. Сделали им дверку. Мастер установил. Все равно работает неудовлетворительно. Плюс заказчику не нравится. Была изначально поворотная задвижка, но старая, ей там лет 40. То есть задвижки может 30 было. Поменяли на вот такую. Почему-то исполнитель, мастер захотел такую поставить. Сейчас просят поменять на поворотную, ну, уже на более новую. Ну и сделать, чтобы он работал. Будем смотреть, что да как. Из интересного тут сделано. Эх, не видно. Короче, уголок. Вот здесь вот лежит уголок основания, где-то 70-ка, наверное, в этом перекрытии. И уголок лежит выше зуба. Имеется зуб небольшой, но какой есть. Вот. И тоже лежит уголок. Как он себя будет вести со временем, будем смотреть. Сначала разберемся. Поменяем трубу выше чердака, что идет. Поменяем задвижку, а там будем разбираться, что да как. Разобрал трубу, и тут имеется уже первый сюрприз. Эх, не видно. Темно, поэтому не видно. Получается, труба, видимо, куда-то там что-то попадало, и ее смещали. Сначала смещали в эту сторону, вот так вот по диагонали смещали в эту сторону, потом в эту. И да, вот так сначала, а потом по диагонали вот так. Возможно, ее разворачивали. И по факту от сечения, вот этого сечения, сколько тут, наверное, 15 на 15, осталось, ну, вон в том месте, где два перехода, осталось меньше половины сечения. Ну и плюс все в наплывах, в наростах. То есть вот такой вот размер канала получился. Вот оно то место, о котором я говорил, где идут все смещения и повороты. Вот
так. Ну вот получается самое узкое место. Чуть больше, чем там, 13 на 15. Примерно. Приблизительно так. Сейчас покажу, что тут творилось. Вот, трубу разворачивали, так как угловое размещение. Вот, возвращали в это. И возникали вот такие вот уступы. Вот результат этого всего. Безобразие, зауженный дымоход. Придется переделывать еще и это место. Фотоотчет? Видео? Видео отчет? Видео. Сейчас надо немножко согреться. Вот. Ну как, работает так, как надо? Отлично. Ну, вроде как да. Что значит? Все плохо. Ой, все неплохо. Все плохо. Вот сюда. Так, ну сейчас скажу, что сделали. Здесь заменили задвижку обычную на поворотную. Ну и внутри там немножко переделали. Вот так. Все. Готово. Спасибо. Спасибо, да. Все. Причиной дымления явилось заужение, когда трубу уводили от балки, в которую попадала труба из размещения камина, и разворачивали трубу. И по итогу сечение дымохода с того, что вот есть, уменьшилось минимум, ну, наполовину. Дымоход стал меньше. Этот узел разобрали, установили новую трубу, но если бы не было этого заужения, камин бы работал и на первоначальной трубе. Все, если интересно, пишите, жду ваших комментариев и вопросов.